Привет, ребята. Это мое видео. Ах, ну не обращайте внимания на него сейчас. Пум. Это мое видео, готовим с роликом. Ладно, я ухожу, только скажу на ушко. Ребята, меня зовут Розочка. Ладно, иди. И мы покажем наш готовый результат, потому что это вторая часть готовим с роликом. Но вот, что получилось у нас. Большая конфета, большая конфета. И радужная начинка, и кристаллики быстрее. Мы всегда рядом, и конфетка тоже может. И это все. Все. Рука. Да. Ну-ка, опусти этот стакан. Да, сейчас. Америфанте, уль, элегант, анфранте, фиганте, ампе. Да. Ребята, моя заставка. Напомню, меня зовут Розочка. И мяу. Хорошо? Кадр. Мяу. Ну как пусти меня? Ах, ладно. Моя заставка. Прыг. И мой собственный пук. Все слышали? Это кому никто не поставил лайк. Хотите еще раз? И вы еще не подписались, на колокольчик не нажали. Тогда еще 2 раза. 1, 2, все. И всем пока, ребятки-котятки. Ребятки-котятки. Всем пока-пока. И это было готовим с Розочкой. Нет, готовим с роликом. Готовим с Розочкой. Готовим с роликом. Ну-ка, вон, отсюда. Готовим с рукой. Выключай камеру! Ладно.